Так, всем доброго и бодрого дня, это Иван Добров, ремонт квартиры, пожалуй, где-то 6-й день, но если плотно прям работает, день, давайте так, 4-й. Мы наконец-то убираем этот скрип, убрали, помните, да, обои, зачистили окно, побелили потолок в 3 слоя, покрасили пульверизатором и убрали плинтуса, потом убрали, получается, такая получается уплотнитель между полами и стенкой, методом каким? Вручную, где не убиралось вручную, мы подрезали болгаркой. Хотите прикол? Знаете, сколько ушло сюда саморезов? Вот таких вот 4 на 2 на 75, да? 4 на 75. Вот таких вот саморезов ушло уже 320 штук, 320. И где-то штук 50 еще сейчас уйдет. Прикольно, когда есть вот такой вот электрический у вас шуруповерт. В нашем случае это шуруповерт Зубр. В принципе, вообще, я бы сказал, даже мощный. Очень даже замечательно, что мы это делаем не дрелью, которая у меня тоже есть. Ударная дрель, разумеется, есть также перфоратор. Мы не проделывали дырки какие-либо там, допустим, как вот некоторые это делают, да, чтобы стянуть с полом бетонным. Почему мы это не делали? Потому что разных видео на ютубе пересмотрели. Если бы жили бы, допустим, на 1-м этаже, тогда, может быть, мы и занялись бы этим. Но так как в старых домах, давайте так назовем их, да, этому дому уже там порядка, пусть будет 70 лет, мы можем просверлить не только бетонку, да, получается, плиту вот эту бетонную, вот эту, да, мы, получается, на 4-м этаже, а, грубо говоря, засверлиться в электрику соседей. И, соответственно, можем, ну, понимаете, да, придется потом реально скрывать полы, все им ремонтировать. Так что мы такого не стали делать, сейчас будем везде протягивать максимально саморез. Для чего мы намоем пол, посмотрим, остались ли запахи. Если они еще остались, мы, разумеется, следом покрасим его, потом только подложка под ламинат и сверху, ой, извиняюсь, да, и сверху будет укладываться ламинат, скорее всего, светлого цвета. Ничего трудного, в принципе, здесь нет. Шляпка, смотрите, она и так утапливается. Я бы не сказал, что вот эти полы прям гнилые, вот эти досочки, да. И то, что внутри, вот как многие говорят, лучше выкинуть старый пол, типа, что там лаги сгнили. Но это не у всех так, ребята. Хочу вас обрадовать, так что лучше поднять одну дощечку и посмотреть, так ли это. Если это не так, то можно смело заниматься такой же деятельностью, как, в принципе, это делаем сейчас и мы. Так что, ребята, Леха, передай привет. Привет. Леха красавчик. Леха мастер на все руки, кстати. Все, ставим лайки, пообещалки. Следующее видео будет, я думаю, где-то уже через пару дней.